Всем привет! Сегодня видео для тех, кто хочет начать варить, но сомневается или там не знает, с чего начать, думает учиться, идти не учиться. Давайте сейчас подробно расскажу. Что нам нужно для начала? Для начала нам нужно купить баллон смеси с таким редуктором, ну типа такого редуктора. У меня он Геркулес называется. Их разное множество, количество разное. Какие хочешь есть. В данном случае у меня такой. Мне он нравится. Хорошо экономит газ. Смесь, редуктор, шланг. Шланг сколько вам нужно. Нужно померить вам. Сварочный аппарат. Сварочный аппарат есть у меня вот такой. Искра. Тут все на автоматике. Автоматически регулируется одним роликом регулируется и подача проволоки, и напряжение. Есть еще такой сварочник. Это Идон 308. Здесь автоматики нету, здесь все ручное. Так, что нам еще нужно? Нужна маска. У меня их две. Одна такого плана маска. Окошечко небольшое. Есть такая маска. Мне вот эта маска больше нравится, когда большое окно. Что еще нужно? Магниты нам нужны. Угольники, зажимы. Средства защиты. Это у нас халат такой. Типа кожаный. По столам. Стол один с восьмерки. Восьмерка толщина. Каркас. Просто каркас с труб. Выставлял по уровню. По лазерному уровню выставлял. И потом прихватил его восьмерку. Восьмерку не советую. Вот у меня есть старенький стол, который с десятки. С десятки он уже, ему лет 8. Вообще ничего ему не происходит. Ровный стол. Не ведет. Ничего не происходит. Также каркас. Примитивно. Ничего сложного. По поводу сварочных аппаратов. Если это электронный, управление электронное, смотрим в паспорт. Или в интернете, или паспорт смотрим. В паспорте есть значения, таблицы, выставляем, пробуем, потом регулируем. Если это ручное управление, просто ставим на серединке и подачу, и вольтаж. Ставим на серединке. Потом пробуем. Вот я взял, подготовил пластины. И пробуем на пластинах варить. Ага. Надо, наверное, газ открыть. Пробуем варить сейчас, посмотрим, как будет. Вот чуть проварили, посмотрели. Нравится вам, не нравится, сколько ток провар есть или нету. Добавили ток. Здесь видно, что нужно добавить ток. Я сейчас про щели не говорю, про зарезы под 45 градусов. Фаску снимать. Это пока вам не нужно, потом. Сейчас ток добавим, посмотрим, что будет.
Тут добавили. Провар уже получше, но не хватает скорости. Сейчас добавим скорость еще немножко. Вот шов такой уже более интересней. Это на самых стандартных, самых элементарных настройках, чтобы вам научиться. Пробуйте, варите. Давайте трубы попробуем проварим. На трубе сейчас только сделаем поменьше. Сделаем вот так. Попробуем вот так. Труба у нас 1,2 стенка. Пробуйте, учитесь. Ничего сложного нету. Там прихватили, там прихватили. Давайте еще вот так вот сейчас. Вот такой шовчик еще можно попробовать. Как видите, ничего сложного нету. Я считаю, что если варить такие трубы для дома, в гараже, с профильной трубы что-либо, я считаю, учиться никуда не надо идти. Можно научиться и так. Это если уже нужно по нормативам какие-то ответственные конструкции варить, конечно, там нужно учиться катеты соблюдать, провары, глубину провара и все остальное. Для дома это, я считаю, отличный вариант. Кстати, если у вас такое сопло с наконечником обмедненное, использую аэрозоль, пшикаю, чтобы не прилипало. На этом наконечнике заказывал на Алиэкспресс, типа керамика. И наконечник, и сопло. Мне очень понравилось, вообще классная штука. Не прилипает и служит вроде дольше даже, чем обычный. И стоит дешевле, если на Алиэкспрессе покупать. Советую. Какой сварочник лучше? Не подскажу, какой лучше. Их большое очень количество. Единственное, советую, покупайте чуть-чуть мощнее, чем вам нужно. С запасом, чтобы было. Потому что, особенно если это китаец, то там занижено чуть ли не в 2 раза все характеристики. Поэтому помощнее. Ценовая категория сварочного аппарата, по моему мнению, должна быть не меньше, наверное, $200, $250. Потому что все остальное я не советую. Качество будет сварки не очень. По поводу проволоки. Проволоку я использую 0,8. Любой фирмы, в принципе, они все одинаково. Китайские тоже варят хорошо. И китайские, и не китайские, цена не играет роли. Варят хорошо. Какие нюансы могут быть при сварке? К примеру, когда ведешь, и оно ляпает, вот ляп, капелька даже падает, значит скорость проволоки нужно больше поставить. Либо бывает таким бугром, колбасочкой, оно так сверху как будто ложится на шовчик, но не проваривает. Добавить только нужно.
бывает пузырится. Пузырится, не хватает газа, если пузыри идут. Вот сейчас покажу разницу, когда много тока и мало тока. Сейчас подачу трогать не будем, а сделаем больше тока. Вот слышно, как пулемет варил. Это много тока. Нужно убавить немного. Нужно, чтобы оно прям как шептало. Вы поймете по звуку. А сейчас сделаем меньше тока, когда очень мало тока. Вот разница, когда мало тока и когда много, слишком тока. Тут получается колбаска. А здесь цепляет металл, портит металл. Видите, даже серединку сейчас поймаем и посмотрим. Ну вот. Только чтобы шовчик был ровнее более. И было бы неплохо. Ореолы у нас есть, провар у нас есть. Металл не портит. Если еще вести руку ровно, то будет даже красиво. Если вы варите, будете варить какие-то конструкции там по мебели, на трубе фаску снимать не надо. Если варите пластину, либо какую-то толстостенную трубу, вот там фаску снимать надо, чтобы был провар. Если это конструкция, которая несет на себе вес, нужно хороший провар. На перчатку не смотрите, то у меня нашел первые попавшиеся, которые валялись, трубы выгружаю ей. По поводу средств защиты, по поводу перчаток. Вообще я использую такие перчатки. Вот такие. Они типа прорезиненные и мягкие. То есть если вы варите тоненькие трубы, очень удобно и очень комфортно в них работать. Если хотите варить двутавры, швеллера на больших токах, там нужны краги. Для таких изделий, которые я использую, которые я варю, в основном трубы такие 1,2 мм. Мне достаточно вот этих перчаток. Раз в неделю я их меняю. Их хватает на неделю. Еще по поводу магнитов. Запаситесь магнитами. Хорошая вещь. Я их продуваю время от времени. Очень хорошая вещь, помогает. Угольники. Плохой вот это угольник. Выкинуть сразу его надо. У меня висит для декора. Вот такие вот неплохие угольники. Вот такой неплохой угольник. Такой. Чувствуется и по весу. Что еще нужно? Штангель или циркуль. У меня советский штангель, циркуль. На барахолке покупаю. Потому что сейчас они некачественные, их только выкинуть. Купить и выкинуть сразу, потому что хватает на один раз. А вот то качество еще, как говорится, качество хватит еще лет на 15. По свету у меня так. И это мало света. Мало, потому что от стола отсвечивает. Как бы достаточно, но маловато. Вот нужно было бы еще добавить немножко. На этом столе вообще мало. И тут лампочки моргающие, можно сказать.
здесь тусклее. Здесь поярче. Здесь чаще я варю. Здесь поярче. Там намного тусклее. Тут надо свет добавлять тоже. И вытяжка. Нужна вытяжка. Какой-то варить купол с вентиляцией. Одежда. Еще забыл за одежду сказать. Одежда. Самый идеальный вариант это либо костюм сварщика, либо джинсовый костюм. Джинсовая рубашка и джинсы. Хватает на очень долго. Ну, обувь, соответственно, что-то лучше кожаное иметь. Кстати, много видео смотрел в ютубе, там где, чтобы проволоку. Вот мы ее заправили, проволоку или еще что-то. Вот кусочек у нас, да? И все, кто отрезают, нужно отрезать бокорезами, то еще чем-то. У меня есть специально обученная пластинка, которая годами служит. И просто нажали. Все. Все. Вот этого хватает. А они у меня просто лежат. Это когда я заправляю проволоку. Тогда они мне нужны. Еще какой лучший сварочный аппарат? Цифровым управлением, либо ручным. Я вам так скажу. Этот у меня года 3-4, наверное, сварочный аппарат. Я скажу, чем проще, тем лучше. Вот с ручным управлением проще, потому что здесь есть много настроек, очень много настроек. И они в принципе не нужны, если вы варите стандартные простые конструкции или собираетесь варить, там, я не знаю, стулку, табуретку, каркас для стола, лестницу. Эти все настройки вообще не нужны. Там плавный пуск, или там резкий пуск, или там горячий пуск. Это все вообще не имеет роли по факту. Если вы каждый день там будете варить или в принципе для дома. Две крутилочки. Вот этот простенький аппарат, две крутилочки и все. И он варит так же красиво, практически так же красиво. Конечно, этот в цифровом управлении, который чуть-чуть подороже, он варит красивее. Но если вы зачищаете швы, если вы швы не оставляете, а зачищаете, то в принципе цифровым управлением вам не нужно. Просто с ручным управлением они подешевле немножко будут, чем цифровым. Ну, в принципе, все. В этом видео я попытался вам немножко чем-то помочь тем, которые думают начать. Кто-то думает, кто-то сомневается, какие-то вопросы, может, были. Так что всем спасибо, всем пока.